Всех приветствую! В этом видео я хочу поговорить немного по пранаяму. Что это такое, как его правильно практиковать. Сам термин пранаяма состоит из двух слов. Прана, что означает энергия, и аяма – это расширение, увеличение или утончение этой энергии. То есть практика пранаяма – это то, что увеличивает, расширяет нашу прану. А что такое прана? Тоже важно понимать, потому что вы практикуете, вы должны хотя бы немного об этом знать. Прана – это жизненная сила, причем как в таком универсальном аспекте, во вселенском. То есть это жизнь в глобальном смысле, то, что наполняет жизнью все живые существа, все процессы во Вселенной. То есть это такая вибрация абсолюта, можно так выразиться. Пульсация жизни во всем. Да? И также праной называют энергию человека, то есть уже в таком индивидуальном смысле. Это ваша собственная жизненная сила, то, что обеспечивает функционирование жизненных процессов в теле, таких как дыхание, обмен веществ и так далее. Прана – это как вы можете ее почувствовать? Прежде всего, через дыхание, потому что это самое такое очевидное выражение свидетельства вашей жизни. Но также, как я уже говорила, прана управляет процессами в теле различными. Например, процессы выведения, пищеварения, нервной системы и так далее. Двигательная активность. Прану можно ощущать так же, как свои состояния, эмоции, настроение. Это все тоже зависит от праны, вашей энергетики. И качество жизни человека напрямую зависит от того, сколько у него этой праны и какого она качества. То есть это такой жизненный тонус. Чем она лучше, чем ее больше, тем вы себя чувствуете более живым, наполненным, удовлетворенным. И если ее мало, если она находится в дисбалансе, очень грубая, то человек чувствует себя не очень хорошо. На самочувствие очень влияет. Раздел йоги под названием пранаяма как раз направлен на то, чтобы увеличить количество, резервы этой энергии жизненной. И потом, когда вы увеличите, то трансформировать ее в более тонкое состояние. Пробудить скрытые запасы этой силы, то, что называют пробуждением кундалини-шакти. С этим тоже пранаяма напрямую связана. Но даже если вы только начинаете, пока об этом, может быть, не думаете, пранаяма способна сильно улучшить качество жизни, ваше самочувствие, само ощущение от жизни. Он дает ясный ум, спокойствие, какую-то радость. Хотя бы под пранаямой обычно понимают дыхательные техники. Потому что, как я уже говорила,
проще всего почувствовать прану, контролировать ее именно через дыхание. То есть это такой доступный способ. Но, по правде говоря, пранаямой можно назвать все, что угодно, что помогает вам менять качество праны и увеличивать ее, сохранять хотя бы. Например, образ жизни правильный, когда вы контролируете свои инстинкты, когда вы ограничиваете себя в чем-то, в каких-то чрезмерных активностях, вы сохраняете свою энергию. Это будет пранаяма являться. Практики асан, когда вы практикуете не просто физические упражнения, а сочетаете их с осознанным дыханием, с наблюдением за своими состояниями, это тоже будет являться пранаямой в каком-то смысле. То есть я хочу сказать, что по факту, ну, по крайней мере, как это в традиции надхов принято, пранаяма начинается уже с самого начала, то есть начиная с образа жизни и с практики асан. Вы уже немножко ее практикуете. Ну и само собой, в каких-то медитативных практиках контроль праны тоже присутствует. То есть это такая расширенная пранаяма, где вы уже не делаете какую-то дыхательную технику специально, а вы, наоборот, может, вообще не дышите особо, если глубоко в медитации находитесь, но это будет тоже, конечно, пранаяма являться. То есть она уже в себя включает ее. То есть это вообще-то очень обширная тема. Я советую изучать ее потихоньку. Потому что прана – это то, что связывает все живое, то есть это энергия, которая везде находится, и в вас, и вокруг вас. И не зря тексты говорят, что пранаяма дает ситхи, то есть совершенные способности. То есть вы, если у вас большой успех в пранаяме, вы становитесь способными очень много контролировать и управлять какими-то силами. Но и нужно практиковать осторожно. В тех же текстах упоминается, что неправильная пранаяма может привести к болезням. Ну, а правильная дает совершенные способности, дает успех. Поэтому я дам несколько советов еще по практике, которые помогут вам настроиться на на правильную практику, избежать каких-то проблем. Так, первое – это положение тела. Оно должно быть ровным, с ровной спиной. Вот, то есть асана, да? Например, та, которой я сижу, слепа асана со скрещенными ногами, в которой вам легко держать спину ровно. И очень важно, чтобы не было сутулости в верхней части тела, сгорбленности. То есть следите за прямым позвоночником. Иначе какие-то виды пранаямы могут действительно привести к болезни. Следующее – это состояние ума. Ум и прана взаимосвязаны довольно плотно. Если у вас спокойный ум, у вас и прана спокойной становится, ровной. И наоборот, если вы успокаиваете прану через дыхание, то и ум становится спокойным. И многим людям гораздо проще контролировать именно дыхание, чем контролировать ум. Поэтому пранаяма довольно популярная практика. Вот. Но тем не менее, не садитесь практиковать в каком-то раздраженном или очень беспокойном состоянии ума, потому что оно может усилиться. То есть вам будет тяжело успокоить свою энергию. Что можно сделать? Это полежать в шавасане, то есть полежать, расслабиться.
Или сделать перед пранаямой какие-то асаны. И просто подождать, пока пройдет это состояние. То есть практиковать нужно в максимально спокойном состоянии, да, будет практика более эффективной. И во время самой практики никуда спешить не нужно ничего форсировать, очень плавно, аккуратно выполнять дыхание. И первое время важно сосредоточиться на самых простых видах пранаямы. То есть это очень простое дыхание, просто вдохи и выдохи. Задержка дыхания, она добавляется позже. Очень постепенно. Следующий момент – это время и место практики. Это тоже имеет значение. И лучше всего практиковать в одно и то же время каждый день, в одном и том же месте. Потому что тогда в этом месте, в это время будет аккумулироваться энергия, поддерживать вашу практику со временем, накопительный эффект возникает. Лучше всего делать практику на специальной подстилке, которая называется асана. Вот я на такой сижу, вот у меня есть желтенькая. Может быть, из каких-то натуральных материалов, например, шерсть или хлопок. Считается, что она тоже аккумулирует энергию в вашей практике со временем. То есть если вы раз за разом на ней практикуете, и становится такой энергетически наполненной вещью, которая потом поддерживает вас в практике, помогает. Просто коврик для йоги не подойдет для этого. Вот. Резина или каучук, он не подходит. Что еще? Время практики, сколько практиковать в самом начале, я рекомендую начинать где-то с 10-15 минут и постепенно увеличивать это время до получаса. Потом можно и до часа увеличить. Это достаточно вполне время практики для человека, который живет в социуме. Йогины, которые практикуют там, в ашрамах или в пещерах, ведут другой образ жизни, у них другие предписания, они практикуют намного больше. Но для человека, который живет в социуме, часа или получаса в день вполне достаточно. Можно утром и вечером делать, например. Если вы практикуете утром, то это очень хороший эффект, это заряжает вас энергией на весь день. Если вы практикуете вечером, то, по моему опыту, даже чаще хочется практиковать вечером, потому что все дела сделаны, и вы в более спокойном состоянии находитесь. Но это не у всех так. У кого-то, наоборот, более такое нервное состояние после дня. Зависит от того, как ваш день проходит, конечно. Вот. Но вечером тоже имеет смысл практиковать, но не сразу, не непосредственно перед сном, а за какое-то время. Это успокаивает ваши индрии, ваши органы чувств, и сон получается хороший. Ночью не рекомендуется людям практиковать, по крайней мере, начинающим. Вот, наверное, все пока. Я запишу еще практическое видео с практикой пранаямы, где тоже немножко расскажу во время практики какие-то основные виды пранаямы, с чего надо начинать.
Для первого полугода или для первого года будет достаточно. Все, до встречи.